Представляем беспроводной пылесос от Amica с мощным всасыванием и высокой эффективностью для быстрой уборки. Оснащенный двигателем на 470 Вт, он легко справляется с загрязнениями на разных поверхностях. Регулируемая мощность всасывания от 10 до 35 кПа позволяет выбрать оптимальный режим для каждого типа уборки. Аккумулятор обеспечивает работу до 60 минут без подзарядки, добавляя удобства. Легкий и беспроводной пылесос дарит свободу движений и комфорт в любом уголке дома. С 7-уровневой фильтрацией, улавливающей почти 100% пыли, вы можете быть уверены в чистоте воздуха. Низкий уровень шума в 65 дБ делает уборку тихой и уютной. Беспроводной пылесос от Amica – отличный выбор для тех, кто ценит качество и удобство.